Привет всем! Это наш канал. Мы закрыты капюшонами. Ну, я практически, по крайней мере. У нас сегодня видео. И покажи ребятам то, что Паша построил. Вот. Это наша стена, из которой мы будем выпрыгивать. А вот какая-то красивая очень. Ага, как будто вход в здание. Не, какая-то пирамида, как в Майнкрафте. Да. Вот, вон наши родители, вон Вы, мой наверное, Жорик. помните, какое у нас видео про Майнкрафт было? Мы не снимаем. Но мы Нет, мы снимали. Ну да. Но это очень реально классное видео вышло. Скажите, ребята. Угу. Лайки. Это очень классное видео. Вон Димас со сцены спрыгнул. Вот, мы вот так будем вот отсюда спрыгивать через вот эту всю красивую стену. Вот так. И вот так. Дыщ. Вам представляется Димас и Павел. А мы будем в закрытых капюшонах. Вот так. Смотрите. Сейчас. Димас, подойди. Мы закрыты будем. Вот так. Ребята, извините, то, что мы закрыты. Просто Да. это видео немного секретное у нас. Ну, да, практически. Так вышли, как палачи, вот такие вышли. Ребята, извините, но, блин, Вы заметили, что у нас музыка играет? да, еще, кстати, извините, ребята, но видео со мной будет недолго. Еще не знаю, сколько дней, но очень мало, скорее всего. Да. И еще в следующем видео будет обзор моделек наших. И больших, и маленьких. Смотрите, что тут. Пенное такое. Прикольно. Вот это наш Жорик. Если вы увидите... Номер будет сейчас заштрихован, я вам покажу задние и передние номера. Но они будут закрыты, потому что так вы нас узнаете. Да, так вы нас узнаете и будете останавливать, сигналить, за нами ехать. А нам лишних проблем не надо. Закрывайте сразу с собой, а то вы нафига не скрываете. Хорошо. Это вам Нужно. Вот, я сейчас вам покажу. Вот задняя. Это задняя панель. Вот. И возьми камеру. Камеру возьми и сними чуть дальше, чтобы весь кубок. Это весь холод. Мы его называем Жориком. Но ничего, это просто, чтобы закрыть номер. Так что все. И кстати, ребят, мы будем снимать видео, когда мы будем еще танцевать. Да, но мы тогда это видео поставим на паузу. Мой телефон будет на столе. Мы вот так, и вы даже увидите грандиозное выступление. Да, это все грандиозное выступление. Это мы сделали из-за того, что у нас сегодня как бы праздник такой. Зажгли мангал, можем вам показать. Да, Димас? Да. Молодец. Вот, смотрите. Это мангал. Вот это наш папа. Мы снимаем видео. Пока не надо. Вот, смотри. Нет. Смотрите.
Это у нас Это такая ватрушка, всё. типа пиццы. И давайте мы покажем весь наш двор. Да. Вот он. Сейчас мы отойдем на большую часть, Мы сейчас на сцену, да. вот на подиум, на вот этот, и покажем вам, какой наш передний двор. Ребята, это наш передний двор. Да, вот лучше, вот так. И хотите, мы покажем вам задний двор. Вот, мы даже можем, конечно, задний двор показать, но если мы покажем, вы, конечно, знаете, что мы в Подольске, потому что в Подольске есть только такие улицы. Вот это дом нашего друга, вот это нашей подруги, вот это наш, который строится для тепла. Ребята, только не ездите за нами каждый раз, если вы узнаете. Пожалуйста. Да. И если вы увидели номера на Димкиной машине, на черной, сколько? Ладно, вот тоже наша машина. Это не наша, это соседская. Да. И Land Cruiser тоже не наш. Ага. Хотя он превосходит все наши, как сказать, все наши... Ну, как сказать, будто мечты. да, мечты. Вот там соседи. Вот тут у нас мусорка. Ребят, Вот, она гладкая. ребята, вы, наверное, видите то, что здесь... Да, мы снимаем вечером, потому что... здесь хорошо, когда... Вот, если будете к нам приезжать, мы, конечно, будем рады. Но, пожалуйста, не каждый раз приставайте. Нам это очень неудобно и неприятно. Да. Вот тут это лежачие полицейские. У нас тут их 3, вот там, вот. И вот там есть одна. Вот там есть еще несколько, 2. 4 у нас получается, 4. Вот, 4. Ребята, у нас очень много. Если вы нас узнаете, то реально, пожалуйста, не приставайте. Вот, Ну да. мы же блогеры как бы. Ну, я не блогер, это, конечно, Паша блогер. Да, Но я помощник блогера. да, брат блогера. Ну да, двоюродный. Угу, двоюродный. Так что... Почему? Просто брат. А я тебе двоюродный. Да. Я тебе просто брат, а ты мне двоюродный. Ребята, И Вовка тоже. ребята, мы снимаем видео, знаете почему вечером? Потому что так лучше... Так лучше видится мангал. Ага. А еще так всегда снимают свадьбу. Да. А Ребята, теперь мы можем... снимаем только для маленьких, специально. Да. Вот. Можете сейчас немного музыки послушать. А еще у нас есть мигалка. Видите, какие мигалки? Ребята, мы можем даже чуть-чуть наших машинок показать, но это лучше не стоит, потому что мы В следующем выпуске будет. Ага. И это мы будем снимать завтра. Да. Ребята, мы не знаем, когда мы будем делать тюнинг и когда мы поедем в глобус, конечно же. Да. За всякими машинками, чтобы делать тюнинги. Вот, а сейчас я могу подставить телефон. И мы сделаем очень маленькую речь. И вы посмотрите, как все это делается. Ребят, мы просим от вас лайков и подписку. Особенно подписку и лайк, конечно. Да, конечно же подписку. Вот. Мы
А мы сейчас положили телефон на коробку. Тимон, давай сейчас потанцуем немного. Окей. Вы потом увидите, как мы полностью танцуем и как мы будем вылетать. Потому что я упрошу, скорее всего, свою маму поснимать. Да нет, просто поставим телефон на стол и все. Вот, мы для вас специально немного потанцевали. Кстати. Ребят, мы снимаем только для вас специально. Да. Ставьте подписку и лайк. Вторая серия будет очень скоро этого, потому что мне нужна память на телефон. Поставь на паузу, а потом выключи.